Всем доброе утро. Всем доброе утро. Ой, сколько времени у нас где-то? 6:30. Так, 6:30. Чего не спишь? Все, я проснулся. Скоро так и так тут это радио заработает, и нам скажут. Собирайтесь, Да, выметаетесь. Скажут, полундра, вылазите из своих кают, сваливаем. Окей. Мы уже потихонечку собираемся. Ну как собираемся? Я делаю это. Вещи потихоньку. Собираю вещи, да. Наши тарелки и кружки. Все. Вот. Останется только одеться. Ночь прошла довольно-таки быстро. Прилегли, наверное, Быстро? Да, быстро пошла. Даже все равно раз как-то и 6 утра смотришь. Ну, было очень жарко. Мне, во всяком случае, душно. Да, Хотя все время работает кондиционер. Да, это такой кондиционер, там смотришь, такая струйка холодная. Вот, в 9:15 мы прибываем. Еще чуть. И, я говорю, это радио заговорит. Будем подниматься, мыться, зубки чистить, душ ходить, готовиться в дорогу. Как только нам скажут покинуть каюту, значит все пойдем груженные вниз туда, на 3-й этаж. А мы с тобой не поднимемся больше на палубу? Ну, может еще, да, можно еще сходить туда, когда будем прибывать, чтобы посмотреть. Не, когда будем прибывать, будет уже поздно. Ну, Свет, не будет ничего поздно. Там, знаешь, сколько заезжает этот порт. Офигеешь, там, когда он заезжает туда, там только 45 минут туда причаливает. Так что время есть, на 5 минут всегда сходить. Такие-то дела. Ну все. Короче, всем доброе утро. Просыпаемся, одеваемся, в путь отправляемся. Пока-пока. The shop on deck 7 is now open and will stay open until 9 o'clock. Она еще Welcome. не проснулась. Только по флюсику сказали. А на немецком ничего не сказала? Нет, по-моему. ничего не сказали. Сказали, что только на 8-м, на 7-м этаже открыты рестораны и барчики эти, которые сервируют кофе и сэндвичи. Короче, приглашают нас на завтрак. Да. Прибываем в порт Гетеборг. — 9:15. Как в расписании стоит, так оно и есть. Вон он, этот мост, под которым мы сейчас будем проезжать. Классно. Сейчас начнем скрипеть. Едем. Так, зеркало. Ой, ё-моё. Чем тише едем, тем больше скрипим. Да, конечно. Nach Ну, сейчас 600 тем более Metern впереди links переломы. auf Конечно, будем E45 скрипеть. nach Route 40E20 abbiegen.
Доброе утро, друзья! Доброе утро. Ура, ура, ура! Мы в Швеции! Ура! Мы дома! Было бы неплохо, блин, мы дома. Мы дома! Мы себя чувствуем здесь как дома! Да. Викинги вернулись на родину. Что? Выехали мы быстро с парома. Выехали быстро на таможне. Мы так проезжали, думали, может кто-то стоять будет, никого нет. Никого. Даже не было написано, что кустом. Там Так таможни что- вообще даже не было нигде. Проверять нас там на алкоголь или еще на что-нибудь там не было, короче, все нормально. Могли везти ящиками, Могли везти литрами, ящиками. бочками. Все классно. Это Гена говорит про алкоголь только потому, что здесь ужасные цены на алкоголь. Вот действительно, вот драконьи цены. А так как на отпуск, ну как на отдыхе, немножечко вечерком все равно надо рюмочку чая выпить, стаканчик, например, ликерчика какого-нибудь. Ну это ну, вот принадлежит к отпуску, тем более, когда встречаешься с друзьями. Вот. Да. И поэтому мы стараемся всегда брать алкоголь на весь отпуск с собой. Там пиво, вино. Я свой мускадор всегда беру. Короче, мы законопослушные граждане и стараемся не брать больше нормы. Все правильно. Ночь провели нормально. Кровати жесткие. У меня была Пока- мягкая, нам надо было меняться. Пока болят у меня. Болели. Сейчас Да. уже лучше стало. Потому что в моей кроватке поспал. Ночью в 12 или сколько мы хотели посмотреть этот мост, который мы будем проезжать в Дании, там, по-моему, Кроссбельт. да? Кроссбельт. Да, там мост. Что-то мы так поленились, говорит, да, давай лучше Ну, ляжем и потому что, отдохнем. нет, потому что мы пока спустились в каюту, мы же ходили, вот смотри, какой замок, какое-то сооружение. Мы же ходили тоже, посмотрели, как мы отчалили, погуляли, погода была прекрасная, никакого ветра, ничего. Мы еще наслаждались этим теплым летним вечерком, закат посмотрели. И когда пришли назад в каюту, то сходили в душ, поужинали, и все. И началось у нас это, глазки закрываются. Мы же ночь до этого не спали, только 3 часа, да? Ну, это мост такая, где просто мы именно на пароме под ним мы проезжаем, да? Да, да. Вот этим огромным длинным мостом, который там, не помню, 16 километров он длиной Да, или что, да. и там освещение ночное. Ну, мы уже один раз видели, один в каком-то видео у нас он есть. Один раз мы снимали, там, правда, что-то вроде мутновато там получилось, темно. или что, или Links темновато halten было. und auf E6 bleiben. Вот, ну, в этот раз мы тротцем все равно поленились. Да, но мы Не уже стали туда заснули, идти. честно сказать. Пол-12 Dem Straßenverlauf von E6 noch 53 Kilometer folgen. Вот, теперь мы едем по Швеции. Точку забили. Там какую-то стоянку возле озера. Не знаю, там будет ли щебеночная дорога, будет там что, неизвестно. Мы не пили, не завтракали, ничего, мы что-то как-то... А тем лучше. Почему? Потому что сейчас мы проедем какое-то время. И уже с удовольствием можем и позавтракать. Потому что начался второй этап. И отпуск у нас уже со вчерашнего дня. Да, ну я имею в виду, что в Швеции. И даже как-то не верится. Вот сижу и осознаю, действительно, мы уже в Швеции, уже едем и уже с парома съехали. И даже выехали с Гетеборга. Но тут еще у нас индустриальная, получается, такая часть. В Швеции очень много народу. Ну, город большой, так Гетеборг. Ну, город большой, и тут всякие пригороды, и все. В этом районе наши шведские друзья тоже купили свой караван, по-моему, под Петербургом где-то они покупали. Сюда ездили, да. Вот такие дела. Вот, так что мы теперь едем. И все в преддверии, таком радостном предчувствии. Будем отдыхать, рыбачить, встретимся с друзьями. Будем проводить хорошо, весело время. И вот тогда, наверное, будет интересно. А то Гена обещал, что-то будет интересно, будет интересно. Машина скрипит, ее слышно постоянно. И когда на прицепе, она не знаю, Ну, то ли маслицем их смазать, ну вроде Нельзя. подсолнечное не помогло, может солидолу туда бахнуть. Ладно, шайся. найдем причину, потом скажем. Пока едем.
Эрика такая большая здесь растет. Сухо, сухо. Грибов тут нету. О, куда я собрался. Я здесь. А вон наш караван стоит. Сзади грузовик припарковался. Вот. Такая парковка прям возле автобана. Шестерки. Шумно здесь. Шумно. Машин много. Красота. Вижу какую-то бабочку бешеную. Шведскую бешеную бабочку. Дров море. Здесь. Сухо, сухо. Дождей, видать, тут уже давно не было. А скоро, наверное, будет. Сейчас пойду к той лавочке. Добрым утром. Как? Все хорошо? Нормально все. Грузовик уехал, смотрю, хорошо. Я видела тоже. Я не просто думаю, что нам Думаешь, что кушать? что сделать, кушать, да. Сейчас, наверное, возьму, пожарю колбаски и яйца. А кофейку поставила? Ну вот я приготовила, но я не ставила. У нас холодильник надо будет включать, наверное. Сало вообще разморозилось. Да. Ну давай, что тогда, газовое это подключать будем? Газом подключить, думаешь, чуть-чуть? А чем подключать? Ладно, давай я пока сейчас включу газ. Потому что ничем другом мне у нас тебе предложить не могу. Надо включить вот это и вот это. Хоть и нельзя в дороге, но как-то надо. Просто будем поглядывать, чтобы не потухло там или еще чего. Света включает холодильник. А он давно уже не был. Кранчики открыты, да? Да. Он давно не был. Давай я попробую, Свет. Что-то включаете, потом опять. Света несет кофеек. Что-то бурчит. Мужик, понимаете ли, ее пропустить хотел, а она бурчит. Так он не сразу же решил меня пропустить. Он видит, что я Ну так он остановился и видишь, что тетенька идет с кофем. Торопится, так сказать, Геночки кофе несет. мужу завтрак сервировать быстренько. А то как жить? Как жить без этого, да? Да, как жить без завтрака мужу?
Да. Ну вот и первый завтрак в Швеции. На лужайке возле автобана. Кругом цветочки, зелено. Рыба плещется. Но не здесь. В озерах Швеции. Ты мне уже весь, все сразу гарнир весь полностью. Ну вот, супа данки. Ну, приятного аппетита. Так сказать, завтрак для того, чтобы силы были. Да, кушать подано, садитесь. Да. Кушайте, пожалуйста. Ну вот, тебе тоже тогда приятного аппетита. Бруно! Эй, Бруно! А, Бруно, ты дома опять? Слышишь? Сидишь, радуешься? Молодец, как скажи, опять наконец-то мы приехали в Швецию. Опять ты видишь свою родную Швецию. И мы будем радоваться с тобой. Пена. Еще раз всем привет. Проехали половина дороги, можно сказать, было 240, что ли, такое, а сейчас осталось 116 километров. А тут где-то километров 120 проехали. Погода шепчет, Прекрасно. солнышко, светло, мухи не кусают. Комаров мы еще не встречали. Грибов пока не видели. Да, лосей тоже. Лосей тоже. И не сильно жарко. И не сильно жарко. Тепло. Тепло, конечно, чувствуется вот это, что стояла жара тут тоже, но не так сильно жарко, конечно. Наша цель, мы едем теперь на стояночку возле озера. Будет ли свободное место или нет. Поэтому посмотрим. Ну, я, в принципе, выбирал так, чтобы не совсем возле дороги было, потому что обычно, если возле дороги, то всегда занято. Чуть-чуть в сторону, если уезжаешь, всегда есть шанс найти свободное место. И устроиться на ночлег. Да, и устроиться на ночлег. Ой, ёпарасоте. Ну, мы только вот тут можем встать, да? Да, и нам не обязательно, правда, тут лежать на дороге не Туда совсем прям хорошо. проедь, туда дальше. Вот тут останавливайся. Все. И вот туда встань. Вот туда прям вот так протягивай ее туда далеко, подальше, и все. Еще протягивай. Нормально. О, вот так хорошо, возле этой. Я посуду, лавочка, да, и вон это. я и посуду помою. Грубо, Ген, сильно. Часть грубая, а потом тоненькая. Знаешь, хочу просто немножко Это ржавчину убрать. ржавчину уберу, наверное. Но она не сильно ржавая, это и была, блин. Да она это не идет. Мне кажется, это что-то другое совсем. Ну, Свет, ну что-то же надо придумывать. Короче, у нас тут небольшие ремонтные работы. Вот вот краска тут. Ну вот я ее... Краску не надо. А вот ты знаешь, никогда такой проблемы не было. Что за хрень? Ген, мне кажется, это... Может, это дох все-таки то, что мы вот так загрузили машину с холодильником, там, с мясом совсем. Нет. Это уже будет последний выход сегодня. Если мы сейчас вот это не решим, то мы приедем сегодня на место
И попробуем вытащить все этот Ничего холодильник. Не будем вытаскивать, все посмотрим потом. Сделаем, давай сначала разберемся какое-то время. Значит, тут что-то случилось. Я сейчас вот это сотру эту фигню. Более-менее. Чтобы было. Знаешь, она так-то сильно ржавая-то и не была-то, по идее. Вот именно. Ну ничего, сейчас попробуем. Так. Ну вроде бы пальцами ничем не цепляются. Да она и раньше не цеплялась, мне кажется. Нет. Ну тогда ничего не надо делать. Просто бросим. Как есть, так есть. Как ты придешь, как ты ошибку найдешь, как ты найдешь неисправность какую-то. Если ты не будешь исключать какие-то возможности, взять, попробовать. Во-первых, тут зубок маленький был, вот я его сточил. Может он скрябал сильно, может мешал, знаешь, кто его знает. Вот она голова тут, которая захватывает. Тут краска. Уголь, вот она охватывается вот этой вот хренью. Другой. Так вот когда делаешь, да, он не скрипит. Видишь? Когда он на крючке сидит, он начинает. Не может быть крючок сильно низко сидеть. Най. Свет, причем тут это? Он же все равно наваливается всем весом на крючок. Как бы он ни сидел, ниже, выше. Снимает, да? Ну, она потухла бы, я так держусь, наверное, снимает. А вот немножко видно, вот она, вот эта вот фиговина одна. Но она, я говорю, я ее не в том году менял. И с этой стороны вот есть еще одна. Обои на месте. Запрессованные. Не и гладкие, и нормальные, не какие-нибудь там, знаешь, там сбитые или сломанные. Все хорошо здесь, по идее. Еще теперь надо маслицем намазать аккуратно и просто посмотреть в небольшом количестве, что было, знаешь. Тебе масло дать? Сейчас посмотрю, может у меня какое-то свое тут есть с краю. Все. Слегонца. Просто вот, чтобы уголь был. Не знаем, ремонтные работы завершены, блин. Что-то не поймем, откуда и чего этот скрип, скрежет. А, миллиметровщик. Чуть-чуть не хватило, да? Да, пожалел, да? Угу. Сейчас посмотрим. Как раз ему хватит. Не скрипит. Видишь? Да. Не скрипит. А до этого скрипело. Видишь? Сейчас вот смотри. Тоже не скрипит. Возможно, и прошел, понимаешь? Что-то ему мешало. Сейчас раз уберешь этот и опять начнет. Ты можешь, а? Другую работу можешь мне это. Начнет скрипеть. Поднял колесо. Ничего, все. Будем надеяться, хорошо будет. Ну, теперь вот там грязь эту. Да, она так и так. Тут осталось, это может грязь потом. Тут все вроде сидит, тормоза закрутил, все нормально. Окей, услышим. Пойду еще руки помою. Да. Ну, все, вроде будем надеяться. Насчет этого
удачно было или неудачно, мы сообщим дальше, в дальнейшем. Да? Окей. Все, давай. Давай, пока-пока. Сейчас попробуем сразу такой тест небольшой. Пусть он хоть 2 метра проедет и узнаем. Все-таки на каком классном месте мы стоим. Прям приятно. Мы в прошлый раз пронеслись мимо. Не остановились. Еще подумали, хорошее место. О, ю-ху! Ю-ху! Как новорожденный. Ю-ху! Ни пикса. Все прекрасненько. Геночка, у тебя золотые руки. Да, Геночка, у тебя золотые волшебные руки. Не скрипела, как малыш спит. Ни пикса, ни микса. Вот видишь, а ты говоришь мне. Гена, там надо снять колеса. Я так не хочу Ну делать. такая, я не такая дура, Гена, я совсем другое говорила. Ну ты мне говорила там, может быть, так колесо снять, внизу дно разобрать, весь груз вытащить, Я тебе холодильник. сказала, холодильник, может, перегруз, и Вот. может там на... А логика какая была? По-маленькому начинать, да. Чуть-чуть помазать, покапать, побрызгать, и может пройдет, знаешь ты. Все, Все, мы едем. Давай, все. Молодцы мы обои. Все. Да я-то что, я привет. только тебя вопросами задалбливала. И своими версиями. Ну едем, давай. Все, давай, поехали. Чё? Не знаю. Чё? Едем туда. А чё он стоит? Ну-ка. Меня пропускает просто. Тихо. И чё? Ну ничего, Света, Ты потихоньку. не понял, я говорю, ты туда ходил, чё там? 3 машины стоит. О, шайсы. Вот, место есть. Площадка хоть ровная, знаешь. А тут камни же кругом, Свет.
Schon aufpassen hier. Эти ямы не для нас, конечно. Но мы уже в таких местах были. А что там за машины стоят? Вагоны. Вон вагон, вон мобиль, как у нас. Потом и два, по-моему, вот такие транспортеры, как вон мобили, знаешь. Солнышко делает обед на новом месте. Ну да, люди скажут, конечно, твое солнышко только и делает то завтрак, то обед. Но я ничего не могу поделать. Что сделаешь, если человек кушает 3 раза в день? Ну, чтобы он кушал, надо приготовить же сначала. Ну вот, видишь. Глядишь, когда-нибудь и я что-нибудь приготовлю. Дождусь ли я этого момента? Буду рыбу жарить, допустим. О, это да, это ради бога. Я всегда за. Жарь, ради бога. Вот эти батарейки чуть-чуть подсели, но я их потом на зарядку отправлю. У нас макароны по-флотски. Макароны по-флотски. Да, и С салат. чем? Без мяса? Почему? С тушенкой? Тушенкой? А по-флотски разве с тушенкой? По-флотски с субпродуктами. Ага. А у нас говяжье мясо. У нас говядина, да? Тушенка говяжья, да. Ну, это же классно, Свет. Вот тут уже кто-то костерок жег, дровишки нам приготовил. Вот. Тут вот такой вот пляжик. Иду, Свет. Тут вот такой вот пляжик. Приходят местные сюда купаться. Такая чистая водичка тут, зеленый бережок. И такое вот красивое озерко. И вон тот домик красивенький стоит на берегу. Вот. По краю скалы такие есть тут. Скальники кругом, березы красивые. И мы тут такие со Светой сидим. Красивые такие сидим. Что мы тут? Знаешь, что я забыла? Что забыла? Мельницу с солью. Самая ценная вещь это была соль. Соль. Нет, соль у меня есть, но мельницы нету, которую мы всегда... А соль какая? Пакистанская? Соль какая? Пакистанская? Гималайская. Фу, гималайская. Ну все, батарейка сдыхает. Я просто хотел хоть чуть-чуть снять секунду. Приятного аппетита, Света. Помаши дяде ручкой. Дядя, давай быстрее. Тут мухи. Бруснику собираем. Вроде бы есть не сильно крупная, вот, но много тоже не зрелая, но все равно хорошая.
Вот такая вот. Ничего так. Пойдет. Есть мелкая, зелененькая, есть красная. Смотрим. Где тут еще? Что-то я вроде больше видел брусники. А теперь, как пошел ее собирать, так что-то меньше попадаться стало. Надо, видать, в другой лес идти. А тут я вижу мало. То ли тут уже собрали. Опа. Наверное, еще рано. Гена пошел купаться. Гена, как водичка? Теплое, как молоко. Как молоко из холодильника. Камни, говорит, там на дне. Все. И поплыли. Моется. Свежо, Гена? Не слышит. Я спрашиваю, свежо? А? Свежо? Хорошо, свежо всегда. Тут уже, правда, какая-то грязь внизу. Листья, там всякая хрень. Тут песок. Окей. Вот тут уже песок начинается.
Что-то смеется. Как морж. Уже с головой себе допустим. Подальше кидать. Ты купаешься или глубины меряешь, Гена? Кстати, мне кажется, сейчас дождь будет. Ген, мне кажется, сейчас дождь будет. И мне дашь. И мне дашь. Потихоньку погода меняется. Если мы сюда приехали, было солнечно, то уже, смотрите, тучки набегают. Прекрасно. Полотенце, Ген?